Всем привет! Поступил к нам американский лодочный мотор Johnson 9.9. Проблема данного мотора: не проворачивается. Заклинил. Последний раз мотор эксплуатировался в июле. После этого его поставили в гараж. И недавно попытались его прокрутить, а он не прокручивается. Но при последней эксплуатации никаких нареканий на работу мотора не было. Его только что к нам привезли, он еще очень холодный. Гребной винт проворачивается туго, видимо, масло замерзло в редукторе. Дадим мотору немного отогреться, после этого снимем редуктор и начнем его разбирать. Посмотрим, что же все-таки случилось с этим мотором. Передачи не переключаются. Стоит нейтральная передача, и я не могу включить ни вперед, ни назад. Ручка пружинит и возвращается. Вот шильдик. Если кто-то разбирается, напишите в комментариях, какого года этот лодочный мотор. Прошло 2 часа. Проверим для начала состояние масла в редукторе, просто ради интереса. Откручиваем нижнюю сливную или заливную. Опа. В редукторе вода. Пошло масло. Пока закручиваем. Винт стал вращаться намного легче. Передачи стали переключаться. Интересно, а мотор расклинился или нет? Нет. Мотор все еще заклинивший. Для снятия редуктора на этом моторе откручиваем 6 болтов. 3 с этой стороны и 3 с другой стороны. Так как это американский мотор и здесь все сделано по-нерусски, используем головку 3/8 дюйма, чтобы открутить редуктор. После того, как все болты крепления редуктора были откручены, включаем заднюю передачу, нет, переднюю передачу, приспускаем редуктор. И у нас показывается еще 2 болтика. Откручиваем верхний болтик, одновременно придерживая редуктор, потому что он упадет вниз. Редуктор снят, но двигатель все равно не проворачивается. Закручиваем болты крепления редуктора в ногу, чтобы не потерять. И попробуем открутить свечи. Вода. Откручиваем свечу верхнего цилиндра. Тоже что-то ужасное. В мотор по какой-то причине поступала вода, и подшипники приржавели. Возможно, кольца к гильзам. Получается, что у нас вода в редукторе и вода в моторе. Позвонил владельцу, он сказал: разбирайте и дефектуйте. I got a big old Johnson. I got a great big Johnson. I got a long shaft Johnson. I got a big old Johnson. I got a big old Johnson. Don't need no effing room. Squeezing on my Johnson. Squeezing on my Johnson.
She was squeezing on my Johnson. Yeah, squeezing on my Johnson. She was squeezing on my Johnson. Don't need no Evan Rule. Choking on my Johnson. Choking on my Johnson. She was choking on my Johnson. Oh, choking on my Johnson. She was choking on my Johnson. Don't need no Evan Rule. Pulling on my Johnson. Pulling on my Johnson. She was tugging on my Johnson. Yeah, pulling on my Johnson. She was pulling on my Johnson. Don't need no Evan Rule. She set the trim on my Johnson. Set the trim on my Johnson. She set the trim on my Johnson. Set the trim on my Johnson. She set the trim on my Johnson. Don't need no Evan Rule. I got a big old Johnson. I got a great big Johnson. I got a long shaft Johnson. Got a big old Johnson. She was squeezing on my, choking on my, pulling on, and trimming on my. Вот в таком состоянии мотор. Разобрали, выбили поршни. Поршни в хорошем состоянии, без задиров. Кольца залегшие. Много нагара присутствует. И, как видно, следы от окон. То есть поршни прихватило. Но при этом подшипники коленвала в очень хорошем состоянии, не ржавые. Прокладка головки блока цилиндров целая, не прогоревшая. Откуда поступала вода, пока непонятно. Гильзы можно просто почистить, отхолинговать. Поршни можно почистить и заменить кольца. И мотор можно восстановить. У мотора стоял термостат. Крышка термостата здесь такая большая.
Гильзы, между прочим, без задиров. Просто ржавые. Был нормальный рабочий мотор, но попала вода. Редуктор, несмотря на то, что там была чистая вода, в идеальном состоянии. Все подшипники как новые. Даже никаких следов коррозии. Нужно только помыть все, и можно собирать обратно. Нужно только заменить крыльчатку. Видно, что был запуск без воды. Приезжал владелец мотора, мы ему показали всю эту картину. Он нам так и не ответил, зачем залил воду в цилиндры. И было принято решение почистить поршни, кольца, расходить их, проверить зазор в замках колец. И если все нормально, то собрать так. Проверили зазор, все в идеале. Поршни мы почистили. Да, присутствуют в некоторых местах, конечно, раковины от коррозии. Но это не критично и на работу влиять не будет. В цилиндрах мы сделали хон, почистили от ржавчины. Тоже присутствует коррозия, но работать будет.
Выкрутили свечи, вода не поступает. Мотор работает отлично. Мы думали, что разобрав двигатель и редуктор, мы увидим там ржавые подшипники, и владелец отказался бы от ремонта из-за нецелесообразности. Но мы были удивлены внутренним состоянием, и причина клина так и осталась для нас загадкой. А что вы думаете по этому поводу? Из-за чего мотор мог так заклинить? Пишите свое мнение. Всем пока!